По времени у нас урок вообще 45 минут. А видеоурок, как вы думаете, может быть 45 минут? Нет, нужно компоновать. Компоновать, да? Да. Значит, у нас будет меньше 45 минут. Угу. Так, ну, если у нас меньше 45 минут, значит, у нас урок должен быть очень хорошо подготовлен, практически отрепетирован. Мы не можем тратить время, весь загрузить 1,5-часовую съемку, мы должны его отрезать. И значит, урок у нас должен быть отрепетирован с учителями, полностью подготовлен, да? Но мы его должны показать на какой-то теме урока. Мы сказали, что мы снимаем для учителей методическая тема, но на примере какого-то класса, какой-то темы в учебной программе. Тема урока должна соответствовать учебной программе. Например, мы должны взять конкретный какой-то класс, среднее звено, например, 5-9 классы. Мы не можем и в началке, потом для 11 класса. Вот 5 уроков, например, диапазон среднее звено взять. Содержание должно соответствовать заявленной теме методической, раскрывать ее. Объем заданий материала должен раскрывать эту методическую тему. Например, урок для 7 класса по методической теме «Дифференцированный подход», но мы раскрываем через учебный материал. Например, у нас в языке, в английском языке есть здоровье тема, здоровое питание. 7 класс, здоровое питание. На примере этого сделаем дифференцированный подход, покажем. Мы не можем взять какую-то тему вообще, которая не относится, тогда учителя не будут понимать, зачем она эту тему взяла. Второй критерий – урок должен отражать методический подход. Мы взяли дифференцированный подход в обучении, да? Мы должны показать, как дифференцированный подход раскрывается. Разноуровневые задания, или можем дать ротация по станциям, и проблема будет оценивание при дифференцированном обучении. И теперь вопрос стоит, нам весь урок снимать, 45 минут показывать, или часть только вот эту дифференцированного подхода, да? Часть, фрагмент урока мы должны показать, но при дифференцированном подходе важна актуализация знаний. Кто-то знает меньше, кто-то больше, и там нужно дифференцировать. Значит, этот этап урока мы должны показать и показать оценивание. И все это уложится в 15 минут. Для нас тогда будет, мы должны взять 3 этапа урока. Актуализация плюс разделить по группам разноуровневым, сам подход, одну из стратегий отработать и оценивание. Тогда нам нужно соблюсти этап урока. Как я разделю детей, как я актуализирую знания, например, да? Как я с ними поработаю дифференцированно и как я оценивание сделал. Но мы здесь сделали формирующее оценивание. 3 этапа урока мы показали. Методический прием должны соответствовать цели, сохранить последовательность изложения материала и интерактивно. Урок акцентирует внимание только на заявленной методической теме. И мы тогда не можем вставлять и грамматику, и работу с лексикой. Все мы не можем в один урок вместить. Только дифференцированный подход показать должны. Качество методического сопровождения. Каждый урок, мы сказали, для учителей, тогда должно быть методическое сопровождение, да, в начале. Что мы снимаем, для чего мы снимаем, да? На 4 вопроса методика должна ответить. Что такое дифференцированный подход, мы должны учителям объяснить. Почему нужно применять, да, это актуальность, зачем он нужен. Что я использовал на уроке, должны в конце объяснить. И что это дало детям. Я использовала ротация по станциям, например. И что дети смогли? Каждый своим путем он понял тему. Кто-то легким путем, кто-то более сложным путем. Потому что уровень детей разный. Для этого нужно подготовить план урока. Да? Как учитель, что он будет делать? План урока должен же быть. Раз. Сценарий и слайд для методической части. Как мы объясним? Вначале должна быть методическая часть. Здравствуйте, сегодня мы рассмотрим с вами дифференцированный подход. Что это такое? Это вот это, потом мы урок показываем и в конце объясняем.
На уроке была показана ротация по станциям. Это дало детям возможность каждый на своем уровне понять тему здоровое питание. То есть вот сюда нам нужно помимо плана урока сценарий методической части и слайды, что он будет говорить учитель. Технические требования. Видеоурок, мы сказали, не более 15 минут. Никто не будет смотреть, даже 20 минут никто не будет смотреть. Значит, сам урок не более 10 минут. Методическая часть не более 5 минут. Значит, сам урок должен быть отрепетирован как кино. Просто учителю сказать: подготовь вот эту тему, мы будем тебя снимать 1,5 часа, никто на это время тратить не надо. Как в кино отрепетировано должно быть. И никто не будет смотреть больше 20 минут, никто не будет смотреть. Сейчас время очень динамичное, да? Подростки вообще 3-10 секунд смотрят свой ТикТок, например, да? Да. Сам видеоурок состоит из 3 частей. Вот методическая часть – вызов. Вначале здороваемся, говорим, что такое дифференцированный подход, или индивидуальный подход, или оценивание. Актуальность. Почему это нужно? Потому что дети с разным уровнем сидят. Не все справляются с заданием. Это первая часть, вызов, он буквально 30 секунд, больше керек, да? Сам видеоурок 10 минут и методический комментарий. Вот мы уже сказали, да? На уроке учитель использовал разноуровневые задания. Это помогло детям достичь целей урока. Да? Комментарий, значит, вот здесь 10 минут полчаса, вот это первая и третья часть, максимум 5 минут. Качество видеоурока. Нужно хорошее освещение. Речь учителя слышна четко и ясно. Нужно с ними отрепетировать и подготовить такого учителя, который точно понимает, что он делает. Потому что у нас были такие учителя, которые сценарий выучила, и она не понимает, что говорит. Не понимает, что она сделала на уроке. Ей распишешь все равно видно, да, что она раз запнулась и дальше не знает, что говорить. Посторонние шумы отсутствуют. Иногда в коридоре тоже ходят, мешают. Да, прям идет съемка, где надо поставить, чтобы никто лишний не присутствовал. Да. И лучше снять один пробный урок, хотя бы 10 минут снять, и посмотреть его, и обсудить, где какие помехи, потому что когда не отрепетировано, все равно качество. Зачем тратить на это время, если некачественный урок всем показывать? Потом еще были такие комментарии, пусть будет это неправильно, можно на этом обсуждать ошибки. Сразу однозначно, не надо показывать плохой материал, не надо обсуждать ошибки, нужно показать без ошибок. Тратить съемку, столько ресурсов, чтобы показать, потом обсуждать ошибки, этого не надо делать. Сразу надо показать хороший пример, не надо показывать плохой пример. У нас был неудачный урок в начале, 4 урока мы сняли, были методические ошибки, учитель говорил неправильно, он говорит, оставьте, может быть, нет, на это время тратить не надо, силы. Качество методического комментария. Учитель может читать слайды просто и записывать, просто он читает слайды, да? Очень важно, чтобы когда отснять пробный урок, а потом посмотреть, потому что этот текст должен быть на уровне глаз учителя. Иногда бывает вверх-вниз, и взгляд человека скользит слева направо, сверху вниз, поэтому, чтобы учителя голова не моталась, он читает текст, у него голова в разные стороны, глаза туда-сюда, чтобы не бегали, да? Прям скотчем зафиксировать. Вот здесь скотч, нижняя линия, и верхняя вот здесь. Вот на этом уровне текст надо двигать им, а то будет разбросанный взгляд. Текст слайда не нужно много делать. Он просто сопровождает, облегчает понимание. Никто на видео не будет читать большой текст. Нужно дать или схематично, или очень тезисно. Слайды не должны содержать лишние рисунки и анимацию. Краткая схема
или тезисно не больше там, 5 тезисов. Потому что ни у кого времени не будет вот это весь текст сплошной читать. Ну, естественно, стилистические, грамматические ошибки не должны быть. И на слайде комментаторы, методисты, да, может быть 1 или максимум 2 участника в виде беседы, диалога, или 1 может просто со слайда читать. Шрифт должен быть читаемым 16:22, размер слайда 16:9. И на первом слайде даны начальные титры. Тема видеоролика, внизу фамилия, имя учителя, школа. И когда мы начинаем видео, не надо тратить время, презентовать себя. Вот мы сейчас будем вот это. 30 секунд, если вы заняли, увидя на свою презентацию, уже время ушло. Бесполезно. Внизу сразу титры выходят, учитель такой-то, школа такая-то. Внешний вид, строгий стиль. Не зеленая, не синяя, потому что у оператора всегда сзади зеленая будет фон. Его легче резать, оказывается, и он будет сливаться тогда. И синий, зеленый сливается. Без ни в клетку, ни в полоску, без украшений. Белый, однотонный какой-нибудь, голубой, однотонный цвет. Да? И желательно, чтобы был пиджак, или жилетка, или шарф, чтобы вот этот микрофон. А то вот так чойлып калат, в эту сторону, да? Вам поправлять надо. Воротник. Не жестикулировать, смотреть прямо в экран. Ну, естественно, внешний вид должен быть, да? И себя снять, потом посмотреть, а то переделу сняли, у меня чаштарым ондай турат. Мерим говорит, нормально. Я говорю, нет, давай хайрадан тарт. Речь четкая и понятная. То есть надо выучить текст. Выучить, потому что перед экраном все равно забываешь слова, кажется. Кратко написать. Качество видеомонтажа это уже делает оператор, такой плавный переход по шкирекату. Раз картинка, потом раз другая картинка, сюжет, бягна, туркал, потом бягна. Это уже Мерим делает, да, делает плавный переход между ними. Вставки делает, это уже Мерим. Кадры должны быть склеены плавно. И видеоролик должен отражать важную часть урока, только по заявленной теме. Вот такие требования. Мы это переработали по съемкам министерства, которое в период пандемии было. Суролар бар болса, суролар. Да, желательно вот этот шрифт, потому что он читаемый на видео. Да. Потом, естественно, все слайды должны быть в одном дизайне, в одном шрифте, с одним размером.